Ну, вот пришел на проверку Барсучьего городка. Барсук есть. Следы. Выходил. Заходил. Одна нора. Вторая нора. Все в следах. Все потоптано, все выкопано. Нору чистил. Так. Вторая нора есть. Не видно. На видео будет. Ну, я по крапиве ходил. Видно тропу. Третья нора. Выход. Тоже ходил недавно. Тропа есть. Тропа идет сюда. Вот тут еще одна нора. Еще одна. Раз, два, три, четыре, пятая. Пятая нора. Тропы идут сюда. Еще шестая. Тут прямо интенсивно ходит. Натоптано. Здесь прям свежий след, он, когти. 6 нор. Туда пошел ход через пенек. Так. Раз, два. 6 нор. Такой городок. Диаметром метров 15. Так, как узнать, где есть городок Барсучий? Если вы видите вот такие натоптанные тропы, как вот идет
появляется натоптанная. Вот еще одна. Не знаю, видно, нет. Вот проходит. Такие тропы, они метров 15-20 от городка. Это барсук ходит питаться. Где-то у него туалет должен быть недалеко от норы. Вот она прям идет натоптанная. Трава зализанная. Вот такая тропа. Сейчас еще покажу, как барсук питается. Вот она пошла под ветками. Пошла дальше. Вон, пошла. Если вдруг увидели такую зализанную траву, это значит, где-то рядом барсучья нора или целый городок. Такие тропы натоптанные. Сейчас поставлю на паузу. Покажу, как барсук питается еще. Видел я там разгребленные корни деревьев. Вот даже такие ямки. Это барсук выкапывает корни деревьев, личинок, поросль мелкую. И питается. Так, пока поставлю на паузу. Еще покажу сейчас. Так, вот, нашел. Так барсук питается корешками. Раскапывает дерево, корни и грызет корешки. Это метров 100-150 от городка. Комары летают. Сейчас еще посмотрю. Где-то еще должно быть. В одном месте. Вот. Еще есть. Вот. Так он раскапывает. Питается мелкими корешками, побегами. Вот такие ямки выкапывает. Ну, в принципе, все. Позже он еще начнет таскать траву себе в нору, делать подстилку с сухой травы. Это тоже перед норами заметно, когда он натаскивает травы сухой. Тоже один из признаков барсучьей норы. Леса себе не таскает настил. Грибы какие-то. Кто разбирается в грибах, что за грибы? Я лично не разбираюсь. Можете написать в комментариях. Из меня грибник не сильный. Я не понимаю в них.
Так, ну буду отключаться. Все какие-то вопросы будут, задавайте. Буду искать еще следы какие-нибудь интересные, буду снимать. Буду показывать. Ладно, всем пока.